Ну что, друзья, мы сегодня с вами приехали на завод посмотреть, как же все устроено в компании Модуль БАО. Сейчас я нахожусь здесь перед входом, а здесь просто все заставлено готовыми кабинками сантехническими. Вот интересно, как все это устроено, для чего это все устроено. Сейчас мы пойдем на завод, как раз это дело посмотрим. И все это, соответственно, вам расскажу. Познакомимся с людьми, кто это все делает. Помимо всего, сегодня еще приедут наши резиденты клуба «Атланты». Тоже интересно посмотреть, зачем они приехали, с чем они уедут. Погнали! Максим, здравствуйте! Как ваше ничего? Классно. Мы приехали посмотреть, как вы добились такого высокого уровня. Отлично. Сейчас мы его оденем. О, меня оденут? Да. Оказывается, все так просто. Чтобы пойти и войти, надо еще одеться и переодеться. Ну что, пойдемте посмотрим, чем живет завод, чем он дышит. Посмотрим на этих людей прекрасных. Привет. Привет, привет. Теперь можно поздороваться, познакомиться. Евгений. Демид. Демид, очень классно. Как вы сюда въехали, откуда вы нашли это место? Что это за прекрасные кабинки? Слушай, ну история была такая долгая, да, это там 4 года назад. Видели, как это делается там, в Европе, в других странах. Ну и почему бы эту идею не принести в наше российское строительство? После этого у нас был маленький, можно сказать, ну почти гараж, там маленький цех, я же не помню, там метров, наверное, 500 квадратных, на которых, ну может поменьше даже, на которых мы производили 30 модулей в месяц, и это было для нас ого-го. Какой победы. Каждый модуль там давался с боем, и его себестоимость была там какая-то просто сказочная, и мы были не в рынке вообще. Сколько вы зарабатывали вот по тем временам, когда у тебя уже был такой гараж? 500? Сколько мы получали убыток, наверное, да? Да, давай начнем с этого. Вы начинали все с убытков, правильно? Ну, конечно, мы начинали с убытка, мы начинали с того, что экспериментировали, да, и сначала делали, потом вспоминали, что есть СНИПы, нормы, и уже проектировщики пытались Нет, мы не выпускали, естественно, эту продукцию неподходящего качества. Нет, мы сначала собирали руками, вот, потом адаптировали уже под действующие нормы. Так мы получили там, первый наш готовый продукт, который там, где-то в 2-3,5 раза превышал стоимость просто обычного строительного исполнения. Это была совершенно не конкурентная история. Вот, но что-то мне говорило, что раз в мире так делают, то почему мы не можем так делать? Вот. Ну и путем где-то полугодовых опытно-конструкторских таких изысканий, работ, прям вот уже в поле на практике, мы сравняли там, сначала сравняли стоимость с стоимостью там, строительного исполнения, ну как главный конкурент, да, ну а потом мы ее опустили ниже, поэтому продукт стал конкурентом на рынке. Когда вы начали зарабатывать уже вот эти ощутимые деньги и начали уже окупать, выходить на точку ноль и так далее, какой вот срок прошел? Ну, с момента идеи прошел, наверное, год. Это сначала опытно-конструкторское изыскание, потом полгода поставляли с явным убытком, да, потом вышли где-то примерно в ноль, потом стали что-то зарабатывать, но, в принципе, почти все, что зарабатывали, мы реинвестировали в новые мысли, в новые разработки, в новые там помещения, потому что это делалось не без привлечения каких-то кредитных средств, это делалось на то, что заработали вот таким вот эволюционным путем. Ну вот сейчас мы здесь, давай расскажи про этот завод, как вы его нашли, как долго вы сюда заезжали, что это за замечательные вот кабинки, на какой они стадии сейчас находятся, и потом немножко про будущее, про амбициозные планы, и на этом сегодня все. Мы сюда переехали, по-моему, года 2,5, наверное, назад. У нас есть, на самом деле, там еще цеха, с другой стороны есть цеха. Вот. Это главный цех, где происходит именно сборка самих модулей из разных компонентов. А компоненты уже готовятся на разных площадках. Здесь может собираться в месяц, вот по текущей технологии, примерно 2,5-2,700 тысячи модулей в месяц. Ну, наверное, это один из лучших показателей в мире с точки зрения именно объема производства. Да? Естественно, у нас есть идеи, как это автоматизировать, больше автоматизировать, как ускорить цикл сборки. И это как раз вот то будущее, которое будет буквально через полгода, наверное.
Вау! Вот. Это именно в этом продукте, но мы понимаем, что в принципе, за префаб-технологиями, да, за всем, что произведено на заводе, переехало на стройку, и уже не надо это делать в сложных строительных условиях, за этим реально будущее. Об этом говорит Минстрой, об этом говорит весь строительный рынок, в принципе, мира. Вот, поэтому у нас есть два перспективных продукта, которые находятся у нас там в высокой стадии уже промышленных испытаний. Вот, мы их пока не показываем, мы о них не говорим, но это в свое время подорвало чуть-чуть понимание строительного рынка, так то, я думаю, взорвет этот рынок. Классно. Здравствуйте, кто это приехал у нас тут? Мы тут вас встречаем. Привет. Здравствуйте. Расскажи, пожалуйста, с какой целью ты приехал? Что ты хочешь подглядеть, что хочешь увидеть? Ну, все равно интересно посмотреть люди, как работают на других предприятиях, вообще как сложено, ну и поучиться. А с другой стороны, у меня родственник занимается кафелем, он привозит из Испании, из Италии кафель, и у него премиум класс, то есть продаж. Вот хотел просто посмотреть, поговорить, может быть, и их состыковать. Точно, представляешь, его кафель, Да. Демида кабинки. Да. И весь мир будет жить счастливо, красиво и понимать, Да. какой... Слушай, это Я же об вообще этом же. коллаборация. Коллаборация. Вот так вот, видите, атланты, собирайтесь вместе, объединяйтесь, творите бизнесы. Это важно. Это круто. Я вот как раз приехал посмотреть, как ребята строят, выстраивают, видишь, большую компанию, тем более мы смежные по отрасли, поэтому достаточно интересно будет поделиться опытом и что-то взять новое, инновационное в этой компании. Ты уже что-то знаешь про модуль БАУ? Уже есть какая-то информация? Но я сегодня утром получил информацию, что мы, возможно, даже будущие партнеры компании, да, поэтому вот только сегодня это узнал, ну, от ребят, с которыми сейчас ехал. Касаемо масштабов, ну, это такое немаленькое производство, однозначно. Ребята достаточно крупные, поэтому в любом случае интересно. Посмотрим, да? Посмотрим. Как говорится, шаг за шагом мы приближаемся все ближе и ближе уже к готовым модулям, к тем модулям, которые уже собрали и буквально через какое-то время будут уже отгружены непосредственно заказчикам. Ого, смотрите, уже готовые декорации есть. В принципе, вот так можно снимать кино. Полуоткрытая кабинка сауна, ты зашел, присел, погрелся, и такой типа, жара. Вот это класс, видите, как все готово? Расскажи такой момент, немножко, знаешь, про семью, хотел Да. хотя бы, если ты можешь что-то сказать, насколько ты счастлив, как ты отдыхаешь, где ты черпаешь энергию. У меня 3 детей, я многодетный отец. Я очень много черпаю энергии из спорта и грешен, люблю получать адреналин. Вот. Поэтому и шоссейные велогонки, и горные лыжи, и кайтбординг, и стоячий гидроцикл. Вот, прям сейчас для себя открыл в этом году снегоход, спортивный снегоход, да, вот, не туристический, а прям вот спортивный горный снегоход. То есть вот там вот, таким образом я и восстанавливаюсь. Дети уже взрослые, они идут, на тебя смотрят, равняются, вот, ты во что-то их вовлекаешь, как это происходит? Слушай, пока нет. Дочка вся в творчестве, в художественном, 3 класс, рисует. Вот. Кстати, недавно какой-то конкурс выиграла. Детские рисунки строителям. Вот. Да. А сын еще в 1 классе, он меня в шахматы уже обыгрывает. Нормально. А я умею играть в шахматы. То есть он прям и в таблицу умножения он делит, умножает в 1 классе. Да, вот. Поэтому он не совсем понимает моих увлечений с экстримом, да, он говорит, пап, сейчас я посчитаю тут в 1 классе, вот. Ну, а третий пока говорит, папа. Совсем маленький, да? Да, ему 1,5 года. С пожеланиями не хочу уходить в какие-то базовые понятные вещи, но, да, вот правда, не бояться, верить,
отдаваться душой, да, отдаваться вот всеми своими мыслями, всей энергией. И, конечно же, чисто верить, чисто вот, быть уверенным в том, что это у тебя получится. Тогда это получается. Если начинаешь сидеть сумбурно, думать, авось не получится, что будет, все потеряю и так далее, ну, то, скорее всего, так и произойдет. Какую мы себе программу мышления закладываем, та и в реалии происходит. Так что все в твоих руках. Блин, какой агрегат. Вот я всю жизнь мечтал на таком кататься, да. Все, мне сказали, можно забрать.